говорят, утром нужно выпить стакан воды, и это правильно, потому что за ночь человек потеет, он теряет воду через органы дыхания, и фактически подсыхая он становится более старше. И вот когда человек утром э, подходит к крану, и первый стакан воды наливает себе в чашку, возникает ситуация, потому что в воде, в трубах вода стояла, там великолепно размножаются бактерии, и вот здесь первая порция воды, она может не приносить, а уносить здоровье. Потому что слишком много бактерий может быть в этой порции утренней воды. Заходят в организм, великолепно проходят в пищеварительную систему. Ну и там может быть различные ситуации, начиная с дисбактериоза кишечника, хронический панкреатит может на это реагировать, печень может нарушать свою работу, потому что ей внезапно нужно слишком много токсинов перерабатывать, пройдя мимо спящую печень, потому что вода такая не разбудит печень, токсины попадают в системные кровотоки, вот здесь могут нарушать жестко работу почек и связанных с этим органом. Если это женщина, то токсины могут накапливаться не удаленные через почки, не только в суставах, как и у мужчин, но и в матке, в молочных железах. Но мужчины могут таким образом проверять свою простату на прочность, потому что она тоже накапливает именно водорастворимые токсины, которые пришли с водой. Поэтому первую воду утром, когда человек использует, ее нужно прежде всего очищать, потому что любой застой воды ⁇ это всегда условия для развития бактерий, и это потенциально очень большая опасность для человека, что бактерии размножаются каждый час. Они не спят каждый час застой воды, это удвоение как минимум количества бактерий, которые в этой воде находятся.